поняла, Паша. Не бойся. Ой, Паша. Паша. Ой, Паша. Ну, мне неудобно держаться. Паша. Ой. Ох, держись, что подбородком не ударится. Паша, что? Не надо. Смотри, волна, смотри. Не надо, Паша. Не надо так, Паша. Не делай так. Паша, прошу тебя, Паша. Не надо. Потише. Паша, ну прошу тебя, чтобы я не упала. Не упадешь, я же тебя держу. Так ты можешь упасть, Паша. Бойся. Я потихоньку вообще на полгаза еду. Паша! Не бойся, держись. Нет, мне держаться неудобно. Ой. Фух. Отпусти немного. Отдохни немного. Поехали? Паша! А! Ой. Не надо! Прошу тебя. Хорошо, хорошо. У меня же купальник слетает. А! А! Ага. Ну все! Хватит! А! А! Ой! Паша! Нет! А! Хватит! Ой! Хватит, хватит, хватит! Я прошу тебя! Хорошо, смотри этого. Отдохни немного. Ну не надо так же! Отпусти хат. Ты думаешь, что мне газует? Так мне же неудобно держаться. Все, едь потихоньку, я уже не могу, пожалуйста. О-хо-хо! Нет! Ну что? Я тебя держу, видишь, ногами. Ну, у меня руки уже тут синяки Я будут. держу, не бойся. Видишь, так лучше? У меня синяки будут на руках. Все, давай назад. Оно еще тебе не пикало никак? Все, не надо, Паша. Все, не надо.
ты,